Всем привет! Сегодня мы будем работать. Я не знаю пока еще, где работать. Может, у полицейской? А не. Давайте сделаем домик. Мы сюда. угадайте, что я буду... Ну, что я буду продавать. Напишите сейчас в комментариях. А пока что я буду думать, какой дом подойдет для тела, Я думаю, оцей. Леж. Так, ну все. Камера. Так, может, тут что-то нам найдется. Так, вот тут скейт. Один скейт. Велосыпец. Еще. Такий. Такий. Так. Еще вот такая штука. И вот такая. Так ще подивимося, може є машини. Я думаю, що ми не знайдемо машини. Ну, давайте будемо ще продавати якісь такі штуки. Ось тут ще. Такий наборчик. І такий. получается, что таки ну, понятно, что убираем. Так, для машины такую штуку. Такую штуку. вот скрыто. только табличку поставить, что осталось. Так, берем вот так. Блин, я ж не знаю, что даже писать. Магазин транспортов. Ну, там не совсем нравится спорты, ну на чем. Ну, транспортов. Блин. Ну, что тут М -м, такое еще не дуру было. Давайте такую штуку поставим. продать, придется убрать. Мне не хватает. Убираем. А не. Ладно, уже хай, уже это будет. И стульчик тут. так есть ровный стульчик. Все. Конечно, без стола, но ничего. Дам клиентов. Так, хоп-хоп. Ой, что-то просто. Ну, что? Ну, я переросты. мастей возьму. одну машинку буду провинтовать. Конечно, ну, одна машина. Ну, ничего. Все. Мне кажется До нас так и никто не зайдет Так, так, так. О, мать, ты. ты будешь на одиннадцать, поставить какой-то какой фигни. чтобы туда не шли. Ну, сейчас будем Тут все равно они попадут на мой дом. Mm -hmm. Так, так. Блин, тут дома теперь немае. Теперь, ну ладно. Наверное, транспорта никому не треба. Ну, а на этом видео Закончится Может Будет Другая часть Магазин транспортов Ну, а на этом видео Закончится Всем пока